Всем привет! У нас такая ошибка. Почему я снимаю на М вот так? Вот и вообще, у меня камера случилась какая-то ошибка. Я буду так всегда снимать вот так. Если с камерой будет все хорошо, то я буду не так снимать. А если что-то с ошибкой, то буду так снимать. Так что, подписчики, приятного вам просмотра поездок на транспортах. Я уверен, что вам точно понравится. Приятного вам просмотра. Пейте чаечек вместе с печеньками. Начинаем видео. Осторожно, двери зачиняются. В связи с неблагополучной эпидемиологической ситуацией по инфекции COVID-19 не используйте маски в общественном Маяковская. Наступний припинок – школа. Осторожно, двери зачиняются. В связи с неблагополучной эпидемиологической ситуацией по инфекции COVID-19 не используйте маски в общественном транспорте. В связи со сложной эпидемической ситуацией особая просьба пожилым жителям города соблюдать все меры профилактики COVID-19. Продолжение масок, антисептики используйте дезинфицирующие средства. Для посещения магазинов рекомендуемое время с 10:30. Ой, я хочу так после. В связи с принятием закона Вот я вам что говорю, подписчики. Ой, я же знаю. не тратить удержанный банк дать правопорушению. Я вам говорил, вот, я нажимаю. Не обращайте внимания, что она вырезает. Просто так. Она просто когда держит минуты, она так выйдет так. Спортивная школа. Наступний припинок. Осторожно, двери зачиняются. В связи с неблагополучной эпидемиологической ситуацией по инфекции COVID-19 не используйте маски в общественном транспорте. Петр Миронович – один з організаторів і керівників комуністичного підпілля і партизанського руху в Білорусі у годы Великой Айшиной войны. С 1955 по 1959 годы жил и працевал у Бресте. Петр Миронович Машеров – партийный и державный деятель. У 1978 году ему было присвоено звание Героя социалистичного
фізичнай працы. Припинок. Центральний міст. Наступний припинок. Проспект Машева. Осторожно, двери зачиняются. Ты прав по поручению, давай. Ты прав по поручению, давай. Не используйте маски в общественном транспорте. Уважаемые пассажиры, наш троллейбус Что такое опять? Что такое опять? Тяжелая опять. Не, ну это понятно, тяжелая опять. Лайк. проспект Машева. Да, что игра солод. Наступний припинок. Видеокарта. Да, это Двери солод. зачиняются. В связи с неблагополучной эпидемиологической ситуацией Будет зачитание, может быть, заходит. не используйте маски в общественном транспорте. Никотин 20 МГ. Ай, хотел 60, ничего, 20. Хвойная 20. Обожаю свою жизнь. Надо всегда спрашивать перед тем, как брать. Да ладно, успокойся уже. Я хотел 50. Я не убью. Иди десятка. Что мне уже? Волчонок, плитоносцы. Что хуя? Я думал, по вкусу приятнее было, чем вода. Просто рыба ходячий. Двери зачиняются. В связи с неблагополучной эпидемиологической ситуацией инфекции COVID-19 не используйте маски в общественном транспорте. Уважаемые пассажиры, на припинках не подходите близко до пассажиров тротуара до полного спрыгнения троллейбуса. На дорогу вам, уважаемые пассажиры, что выход с троллейбуса осуществляется в разном сети. Опасаться осадки и закон. Уважаемые пассажиры, все находятся неосторожными в путешествии. Без убийства, достигнуть 30 назад.
Нет, Саша, не дам. Мне сейчас надо идти в Санту за продуктами, туда-сюда. Все. Не хочешь, не надо. Саша, подойди сейчас. Я тебя прошу. Вынос. Центр молодежной общества. Но. Зверы сочиняются. В связи с неблагополучной эпидемиологической ситуацией по Нет, не инфекции дома, еду домой. COVID-19 используйте маски в общественном транспорте. Уважаемые На мокро. пассажиры, наш троллейбус трупается по маршруту номер 1. Нет. Да, я тебе сказала, 3,50 стоит. Ну, хороший ангор разлив 6. Вот такой вот ралик. Всем пока, до новых встреч.